Я убит под Оржевом, в безымянном болоте, в пятой роте, на левом, при жестоком налете. Я не слышал разрыва и не видел той вспышки, точно в пропасть обрыва, и ни дна, ни покрышки. И во всем этом мире, до конца его дней, ни петлички, ни лычки с гимнастеркой моей. Я, где корни слепые, ищут корма во тьме. Я, где с облаком пыли, ходит рожь на холме. Я, где крик петушиной на заре поросе. Я, где ваши машины воздух рвут на шоссе. Где травинку к травинке речка травы придет. Там, куда на поминке даже мать не придет. Летом горького года я убит. Для меня ни известий, ни сводок после этого дня. Подсчитайте, живые, сколько сроку назад был на фронте впервые назван вдруг Сталинград. Фронт горел не стихая, как на теле рубец. Я убит и не знаю, наш ли Ржев наконец. Удержались ли наши там, на Среднем Дону. Этот месяц был страшен, было все на кону. Неужели до осени был за ним уже Дон? И хотя бы колесами к Волге вырвался он? Нет, неправда. Задачи то не выиграл враг. Нет же, нет. А иначе, даже мертвому, как? И у мертвых безгласных есть отрада одна. Мы за родину пали, но она спасена. Наши очи померкли, пламень сердца погас. На земле на проверке выкликают не нас. Мы что кочка, что камень, даже глуше, темней. Наша вечная память, кто завидует ей? Нашим прахом по праву овладел чернозем. Наша вечная слава, невеселый резон. Нам свои боевые не носить ордена. Вам все это, живые, нам отрада одна. Что недаром боролись мы за родину мать. Пусть не слышен наш голос, вы должны его знать. Вы должны были, братья, устоять как стена. Ибо мертвых проклятие – это кара страшна. Это горькое право нам навеки дано. И за нами оно, это горькое право. Летом, в 42-м, я зарыт без могилы. Всем, что было потом, смерть меня обделила. Всем, что может давно, всем привычно и ясно. Но да будет оно с нашей верой согласно. Братья, может быть, вы и не Дон потеряли, и в тылу у Москвы за нее умирали. И в Заволжской дали спешно рыли окопы. И с боями дошли до предела Европы. Нам достаточно знать, что была, несомненно, там последняя пять на дороге военной. Та последняя пять, что уже если оставить, то шагнувшую спять ногу некуда ставить. И враги обратили, вы на запад назад. Может быть, побратимы, и Смоленск уже взят. И врага вы громите на ином рубеже. Может быть, вы границы подоспели уже. Может быть, да исполнится слово клятвы святой. Ведь Берлин, если помните, назван был под Москвой. Братья, ныне пропавшие, крепость вражьей земли. Если б мертвые, павшие, хоть бы плакать могли. Если б залпы победны, нас, немых и глухих, нас, что вечности преданы, воскрешали на миг. О, товарищи верные, лишь тогда б на войне ваше счастье безмерное вы постигли вполне. В нем, в том счастье бесспорное, наша кровная часть, наша, смертью оборванная, вера, ненависть, страсть. Наше все, не слукавили мы в суровой борьбе, все отдав, не оставили ничего при себе. Все нас, вас перечислено, навсегда, не на срок, и живым не в упрек этот голос наш мыслимый, ибо в этой войне мы различия не знали. Те, что живы, что пали, были мы наравне, и никто перед нами из живых не в долгу. Кто из рук наших знамя подхватил на бегу, чтоб за дело святое, за советскую власть, так же, может быть, точно шагом дальше упасть. Я убит под Оржевом, тот еще под Москвой.
Где-то войны. Где вы? Кто остался живой? В городах миллионных, в селах, дома, в семье, в боевых гарнизонах, не на нашей земле. Ах, своя ли чужая, вся в цветах или в снегу, я вам жить завещаю. Что я больше могу? Завещаю в той жизни вам счастливыми быть и родимой отчизне с честью дальше служить. Горевать горделиво, не клонясь головой, ликовать нехвастливо в час победы самой. И беречь ее свято, братья, счастье свое, в память воина-брата, что погиб за нее».